как глюкофон будет звучать под водой. Ни в коем случае не делайте это со своим инструментом. Этот будет переделываться, поэтому я вам показываю, что произойдет. Обычный глюкофон помещаем в воду. При этом понятно, что воздуха в нем становится меньше, звук тише, но немножко как будто бы с глубиной. И часть нот поменяли свой тон, особенно высокие. Добавим побольше воды. Звучание стало совсем тихим. Но когда вода движется внутри корпуса, это создает интересный эффект.